Добрый день, зрители канала компании Аверсагра. Сегодня хотим представить вашему вниманию монодисковые сошники Turbo Premium собственного производства. Сошник монодисковый Turbo Premium применяется на селках под технологию No -Till. В качестве основы взяты решения лучших мировых производителей пассивной техники таких как John Deere, Case, Horsch, Pierre Точник монодисковый турбосэм премиум. Это наутил? No наутил, no по технологии наутил. No ну смотри, я слышал, что много сейчас популярных и недорогих Наутил, no а потом я выяснил, что на самом деле это не наутил, а наутил это очень, скажем так, дорогая, редкая сейлка, да? А чем он отличается? Что настоящий наутил? No что необходимо выполнить? Ну, под наутил можно различные сошники использовать. Могут использоваться анкерные, могут двухдисковые. Просто особенность монодискового сошника в том, что он при посеве происходит практически невидимый посев. Она не сильно открывает борозду. Отселка проехала, и оно ну, не видно, что там нету таких бороздок после анкера, как после двухдискового сошника. Монодиска вот такая особенность, что он почву немного приоткрывает углом, семена положили, и все это дело закрылось. Ну и поживление остатки слизуются все сверху. Влаги, влаги. Да, да, полностью влаг. все прикрыто. Но учитывая, что сейчас в Америке номер один угроза, они считают, что это глобальное потепление, наверное, что-то такое. Надо готовиться заранее. И через 5-10 через это будет очень актуально. Скажи, пожалуйста, какие вот здесь в этом сочнике премиум? да? выгодные, скажем так, достоинства, которые на импортной технике можно выделять. выделяют даже перед импортной техникой. Ну, это, в частности, это удобная регулировка. Там мало кто делает, там заморачиваются с разными секторами, там усложняют эту конструкцию. Она как-то неравномерно идет, почему? Да, мы сделали подмелкосемянные с шагом пол сантиметра, это для глубины посева от нуля до трех. Это нормально, он еще просто да. экран. Понял. Для глубины 3 и более сантиметров шаг 1 сантиметр идет. Для да? Прыча. Для обычных зерновых вот, от 3 и далее с шагом 1 сантиметр. Представляется. Там мне рассказывал начальник производства, здесь втулки какие-то применили, интересно. Конусные втулки установлены тут. На прикатывающем колесе, на кронштейне прикатывающего колеса. Для того, чтобы по мере их износа, этого узла, можно было их поджимать, регулировать. То есть каждый сезон не нужно менять куда да, а просто мы ее поджимаем. Я да. Сказал, что на 5 сезонов точно хватит. Да, просто ее подтянуть и оно работает дальше, менять не надо каждый год. Вот, и здесь еще, говорят, мне параллелограмм да, какой-то есть там рычаг, маятник, чего-то, ну, расскажи. Пожалуйста. Да, тут параллелограммная конструкция, идет крепление сошника. А для чего? Чем для вот лучше, чем, рычага. допустим, это у импортных, да? производителей? Лучше тем, что это не маятниковая конструкция, есть с маятником а почему Вообще маятниковая конструкция? Потому что обеспечивает рав... ход больший и равномерную нагрузку на сам сошник. 250 килограмм нагрузка, она в любой точке хода сошняка выдерживается. Ну, я так понимаю, из-за того, что не рычага получается, то, соответственно, будет более плавное точное копирование почвы. Да? Допустим, не будет зависать. Если да, и нагрузка будет... вся будет в необходимую точку. Вот, в, в точку вхождения диска, где необходимо прорезание. Все усилия будет сюда прикладываться. Да, здесь сделали, чистится диск. Большим таком большой. Не маленький чистик, да? А сразу? Да, колесо выполняет функцию чистика. То оно плотно прижато к диску. Ну, колеса могут быть и чикен трекер тоже установлен, могут быть и резиновый бандаж такой. Колеса. Ну да, в исполнении здесь резиной поставили. Или можно да, вот такого плана. Да. Вот такого плана, как поддерживающий. Ну тут сейчас установлено спицевое колесо отика с резиновым бандажом. А вот это что такое красное? Это транспортный фиксатор. Используется при переездах, для повышения клиренса сейлки. Подшипник какой используете? Подшипники не обслуживаемые используем. Ход сошняка 280 мм. Этого достаточно? Вполне. А вот это, что такое? это регулировка, это это, регулировка прикатывающего колеса, закрывающего. Вот там регулируется нагрузка. В три положения представляется его прижим. Вот также на нем регулируется угол наклона. Вылет его можно влево-вправо регулировать. А у вот других производителей эта регулировка вот это на этом точке, на это а наша собственная разработка, конструкторское бюро работает круглосуточно. А, и здесь еще анкера, да, у нас там разные? Да, анкера разные бывают. Бывает литой, вот такой, как здесь установлен. Это этом, может сам, да, выбрать, какому он больше доверяет, может будет работать? Ну да, какой больше нравится. Вот есть литая такая конструкция, он вместе с трубкой идет, вот как единая целая. Есть он на другом сошнике установлена. Тут накладка из хардекса. Вот, прижимается сама накладочка плотно к диску. Ну, износ анкера в любом случае минимальный, так как он в тени диска находится. Основную функцию прорезания выполняет диск. Все движущие узлы параллелограммного механизма выполнены на конических втулках. Всем спасибо за просмотр. Пока.